Но вы его официальная жена. Вы когда последний раз видели мужа? Последний раз? В 2005 году. В 2005 году? А с тех пор он что, не появляется и не звонит, не пишет? Нет. Не звонил, не писал. Присаживайтесь. А простите, дети есть у вас, уважаемые? У вас общие дети есть? Да, есть у нас дети общие. А сколько детей у вас? Трое детей. Трое детей. Слушайте, я думаю, такого шока давно не испытывали зрители Первого канала. Сейчас давайте мы сделаем короткую рекламу. Во время нее мы пытаемся разобраться и сразу после этого вернемся в студию. Вы смотрите «Пусть говорят». Первая любовь с продолжением. Тема эфира сегодня Лена Кострикина из города Ефремов Тульской области. Снова в нашей студии. В первой части программы отец ее ребенка Саид сделал ей предложение руки и сердца. Но неожиданно в студии появилась Шахзода, жена Саида из Таджикистана, которая не видела его 10 лет и приехала сюда, чтобы помешать этой свадьбе. Давайте посмотрим, как она жила все эти годы. Оказывается, у Саида 3 детей. Внимание! Пусть говорят, Когда мы увидели его по телевизору, не поверили своим глазам. 10 лет прошло с тех пор, как он уехал на заработки. Тогда он нам сказал, как только заработает на квартиру, вернется. После этого мы его больше не видели. Он не звонил и не писал. Вы не представляете, как нам было тяжело видеть, что у него новая семья, ребенок. Почему он признал его, от этих детей отказался? Они что, инвалиды или больные? Саид, посмотри на них, это твои дети. Они тебя любят и ждут. Все эти годы мы терпели унижение. Над детьми издевались в школе и говорили, что мы бедняки, что нас бросил родной отец, что мы живем в общежитии вчетвером в маленькой комнате. Когда мне это говорили, мне очень хотелось плакать. Но я все терпела и никому не показывала слез. А когда приходила домой, плакала, пока никто не видел. Потому что не хотела расстраивать маму. Саид, когда ты уезжал, ты знал о нашем бедственном положении. Детям нечего было кушать. Чтобы заработать на корку хлеба, я заваривала чай, и ребятишки ходили на базар и продавали его. Все показывали на них пальцем, но у нас не было другого выхода. И ты еще называешь этого Мишу тряпкой? Ты сам тряпка, ты не мужик. Ты оставил своих детей в нищете. А сколько детям лет? Саид! Нет, одну секунду, Саид. Давайте как бы поймем. То вы говорите, это мой первый ребенок, я счастлив, готов типа воспитывать, то здесь и появляется... Я не отрицаю, это моя, да, бывшая жена, но у нас нет никакой ЗАГСа не было, ничего не было, это не знаю. А это что? У меня паспорт и вообще никакой штамп Одна нет, ремарка. ничего. Андрей, я можно? отрицаю вот этого. Саид, подождите, какой Андрей, штамп паспорт, если у вас есть дети? Подождите. В прежнем паспорте штамп стоял, после того, как он паспорт свой поменял, естественно, на этом паспорте Причем здесь штамп, Саид? подождите, Как вам не стыдно? Причем здесь штамп? Подождите, Андрей, трое детей. По-мужски сказал, что у тебя нет детей. Подождите, у вас трое детей. Объясни, ваши общие дети. Ну ты же сейчас на всю страну... Не ваши дети. То есть не ваши дети. Щемиля Давлятова, именно она увидела программу «Пусть говорят» и рассказала Шахзоде о том, что произошло. Встречаем Щемилю, подруга жены Саида. Здрасте, Щемиля. Здравствуйте. Итак, то есть вы потеряли Саида и все эти годы просто пытались его найти? Мы не пытались его найти, он не вообще, просто он исчез. Ну, вы думали, что он погиб или что с ним произошло? Мы думали, что он это, как на заработке работает, но вообще... Ну, то есть это нормально, когда мужчина уезжает и потом не связывается со своей семьей? Нет, не нормально это. Как это ненормально? А деньги он присылал все эти годы как-то? Нет, вообще он ни копейки. Не звонил даже, хотя бы позвонил. Скажи, пожалуйста, совместные дети мужа и жены, то есть это его дети? Да,
его дети, да? конечно. Нет, это я вас Подожди, так не нет признаю. или совместные? Что, это не твои дети? Не признаю, говорю, нет, нет. Что, она нагуляла этих детей? Это вообще бред, Андрей, все бред. Стойте. Саид, скажи, пожалуйста, уже третий раз. Скажи, пожалуйста, дети совместные? Сколько у вас детей там? у него дети. Это бред все это. Нет. Что бред? Это чьи дети у тебя на руках? Скажи, какой блеф, скажи. Встань, скажи, какой блеф. Мне 90... Похожий ребенок этот и маленький ребенок, который от Елены, он похож вот на этого ребенка на Тем руках. более ты практически коллега. Саид, ты ж мужик, ответь тогда как мужик. Твои дети, лично Он не твои мужик, дети. он тряпка, как он назвал этого Саид, Михаила. посмотри сюда. Твои дети, нет? Нет. Я не признаю. Обоснуй, почему не твои? Вот честно говоря, Какой же ты мужчина после этого, Лена? Вот как же вот можно с этим человеком рядом сидеть, а? Это же жуть, это же ужас, это же амеба, это вообще полигамное животное. Лена, а может быть у вас было какое-то сомнение, раз вы 7 лет прожив рядом, все-таки не вышли за него замуж? Почему? Вот сейчас появляется такое ощущение, почему вы все-таки не поженились? Что-то чувствовали или что? Или вы знали, что у него есть семья? Ответьте, пожалуйста. Я не знала про его семью. Я когда с ним жила, я у него спрашивала много раз: Саид, у тебя есть дети? Если у тебя есть, скажи. Давай а вы с какого года вместе? Вот в 2005 году? С 2005 года, А в 2005 году он был дома, да? Да, То есть он приехал. Жакзода, скажи мне, а почему сейчас он не признает этих детей? Что у вас произошло? Что он думает, что это не от него дети или что? Я этого не могу объяснить. Но до этого он же признавал этих детей? Конечно, они вот у них на фотографии даже видно, вот эти метрики есть, на свидетельство о этом. А что ты молчишь-то? Ты скажи что-нибудь. Ну, то есть, это, ты считаешь, это не твои дети, она все придумала? Никакой нет, Андрей, если мои дети, ну все равно я... Все равно. Ну ты скажи, что она нагуляла детей. Скажи, мы ж тебя не пытаем. Скажи, что она нагуляла этих двоих детей. Ты можешь так сказать? Встань, скажи. Если Саид не может, то пусть посмотрит, как его мать переживает, потому что все эти годы не знает, где находится ее сын. Внимание на экран. Вот здесь родился мой сын Саид. Он у меня средний из сыновей, самый любимый. Здесь он рос, пошел в школу, также играл с детьми. Сюда же он привел жену, и здесь у него родилась первая дочь. Саид рос без отца, и денег всегда не хватало. Маленький он говорил мне, что никогда меня не оставит, будет всегда мне помогать. Обещал, что я никогда не буду знать нужды. Но 10 лет назад он уехал, ничего не сказал, куда едет, сказал только, чтобы его не искали. Но мы пытались его найти, потому что очень скучали и, как прежде, любили его. Совсем недавно ко мне прибежала соседка и сказала, что Саида показывают по телевизору в программе «Пусть говорят». Я плакала, когда увидела сына. Я целовала телевизор и молилась за то, что он жив. Ты сказал, у тебя матери вообще нет. Я обманул, понимаешь? Я буду с тобой всю жизнь. Саид, ты обманул меня, понимаешь? Ты сказал, у тебя детей ради нету. тебя все готов, я все отказываюсь, я буду с тобой, потому что я тебя люблю. Я никого не любил, я тебя люблю. Все. Он плохо сделал, что завел там семью. Его семья здесь его жена и дети. Я не хочу признавать того ребенка и ту жену. Я их даже ни разу не видела. Я хочу, чтобы он вернулся в Таджикистан и жил с нами. У него здесь большая семья, и мы все его любим. Это сын старшего брата. Это племянница. Это его тетя. Это жена его брата. А это сестра Саида. Мы сильно переживали за брата. Целых 10 лет его не видели. Саид, мы тебя очень любим и хотим, чтобы ты приехал к нам. Спасибо передаче «Пусть говорят» за то, что они помогли нам его найти. Скажи, это твоя мать или нет? Говори, это твоя мать или нет? Подонок, 10 лет ты пропал, о нее ничего не знать. Мать продал, родину, паразит тебе на все вообще не жить. Давайте сейчас успокоимся, женщины.
Успокойтесь, успокойтесь. Тысячи километров преодолела эта женщина, чтобы обнять своего сына, которого 10 лет не видела. Мама Саида, Нагзигул Латыфовна. Встречаем ее. Как я тебя искала. Мама, я люблю эту женщину, я хочу жениться на ней. Я так тебя искала, я так соскучилась по тебе. Куда ты пропал? Почему же ты о своих детях не подумал? Дети любят тебя, дети ждут тебя. Нагзигул Латыфовна, скажите мне, пожалуйста, мне, почему... Мы даже не знаем, почему он отказывается. Он от своих детей. У него дети очень хорошие. Знаете, когда он приехал к нам жить, ему было всего 2 года. И мы соседство с ними живем. И я знаю, как он вырос на моих глазах. И как женился, как дети родились. Я все его знаю. Вот и догма. Я не знаю, почему он отказывается от своих детей. Это даже уму. Даже слов нет никаких, чтобы... Скажите, я понимаю, как трудно сейчас маме, но что вы скажете? Мама умоляет, почему ты отказываешься от детей? Неужели, Сайдали, тебе не стыдно? У тебя даже зять есть. Потому что я этого человека никогда не любил и вообще мне не буду любить. Ее. Ты же сам